Елец тебе. Всем привет, друзья! Вы на канале Easy Spin. И сегодня предлагаю немного отвлечься от осени, дождей и холодов, вспомнить летние теплые деньки, походить вместе со мной по мелкой речке, а далее встретить закат на Москве-реке. Приятного просмотра! Если была поклевка, это хорошо. Надо начинать. А у меня что-то вообще ничего не происходит. О, головлик, похоже, вышел. Вон идет сзади какой-то. Вот там остановился. У меня была поклевка. Опять? На блесну. Не опять, а просто на блесну первая. Вон он, давай. Пошел, пойдем. Он развернулся за блесной. Вижу. Мне хочет выловить крупного. Вот. Выловил. 2,4. Да ёпта. Придется доходить. Да, заброс не слишком. Вернее, не самый удачный. 2,4 грамма блесенка и улетела сразу в крапиву. Там чуть подальше есть интересное местечко. Интересно, смогу ли я туда пройти и не напугать никого. А прямо вот здесь стоят головли. Что-то немножко я не угадал с их расположением. Есть. Ну только это не головль. Все угомонилось. Сработало. Таки муха. Давай. Заброс в метре. Ну вот просто в метр от себя. Ну, опять тюкают. Да, это вообще какой-то мормышенка на коротке. Нет, это елец. Да ладно. Да, может ты тоже ельца поймал? Елец. Ну это не уклейка, да. У тебя-то точно уклейка? Сейчас покажу фотку, не знаю, я сфоткал. Да, сильно этот, шебутной был. Ну елец, так елец. Елец тебе не ловится, елец больше. О, в лед взял. Только чики поставил. Это, ну, судя по всему, елец. Нет? Да, елец. Ну, рот такой вниз типа идет. Ой, мы этого уже не узнаем. Вроде да. Такой типа, я так понял, смотри, уклейка у нее равномерная, как у жереха, у ельца у него такой со скосом вовнутрь. Да, а у ельца в другую сторону, да? Ну, значит, елец. Чую я другая. Ну, немного, да, отличается как-то. Просто на плюх клюнул. Какие тут головчики, капец. Ух ты, кто-то подсел хороший. Попал. Это плотва. Пока. Так, ну что же, надо начинать. Прям стаи набрасываются, какие-то мелкие рыбехи. Стоят вот здесь под деревом, кормятся, не знаю кто это. Уклейки, плотва, головчики. Но их прям очень много. Однако отсела. Что это такое? Вообще это как будто жерех маленький. Такой вот малыш. Очень-очень бойкий. Очень бойкий малыш. Ну, чики прям вызывают у них интерес. Долбит прям уверенно. Да что такое? Не хотят доедать. Ну, вернее, не могут, наверное, все-таки. Как тут бросаются вообще. Сейчас попробую с телефона снять. Ну, одна схватила. Непонятно, что это за рыбка. По крайней мере, мне на уклейку не похоже. Похоже на жереха, на маленького. Ну, то есть не просто маленького прям, а прям ультра-нано-микро. Боишься тебя поранить. Ну, там кто-то покрупнее подошел.
Еще один. Тихо, тихо, тихо. Давай, друг, мелкая рыба. Лови. Ну, не сказать, что это самая интересная рыбалка, но, в общем, забавно понаблюдать, как они выскакивают прям косячком за приманкой. Ну и самоуверенно тюкает, а иногда еще и засекается. Прям по поверхности. Удар, удар. Да, колотит просто по несколько раз. Вот. Когда выключал камеру, вот здесь вдоль стенки пролетел кто-то покрупнее. Ну, судя по поведению мальков, это был уже нормального размера жерех, который вполне спокойненько и с удовольствием мог заточить вот этих вот ребят. Не знаю, как там в их мире котируется каннибализм или нет, но, в общем, все разбежались. Да, прям видно по водной глади, когда он атакует, всплывает пузырь воздуха. Вернее сказать, даже не он, а они. Потому что они там толпой на одну беззащитную куриную лапку бросаются. Есть у меня вторая шпуля с яматоем, и хочется попробовать блесенку побросать. Госсена осталось немножко, поэтому, мне кажется, даже для заброса блесны этого не хватит. Сейчас попробую еще одну рыбку зацепить и поменяю шпулю быстренько. Ну что ж, предсказуемо лень. Мне стало менять шпулю, госсен и блесенка. Люрстар Салика 1,1 грамма. Я думаю, нормально с ней должно быть все. В общем, заброс тут тоже шибко далекий не нужен, наверное. Попробую я чуть попозже поискать рыбку побольше, а сейчас пока повеселюсь здесь. Ну, в блесну вообще прям ударов очень много. Только она приводнилась от стеночки, сразу на нее выдвинулись уже. Ну, бьют, значит, любят. Только засекаться на такой крючок не могут еще пока. Но у меня есть задача поймать рыбу на блесну, на телетен. Очень хочется. К сожалению, пока еще этого не произошло. Есть. Да, вот и рыбешка на блесенку, на телетен. Выполнена миссия. Да, в таком размере так. В таком размере сразу я не понимаю, что это за рыба. Но, честно сказать, думаю, что это жарит. Надо кого-нибудь покрупнее уже одолеть, чтобы была полная уверенность. Ну и этот заброс, конечно, от стены тоже прикольно выглядит. Ну вот, сюда под дерево зашли. А ребята прям чуть-чуть покрупнее. Попробую их соблазнить. Ну что такое? Не, малыши не дают им соблазняться. Есть. Или это голавль все-таки? Не знаю. Но вот прям вообще 7 рыбешек плывет за приманкой. Но что-то никто не захотел заканчивать начатое. Все-таки я подумал, что бросать хочется чуть подальше. Поставил вот с застежечкой такую блесну. Это тоже Люрстар. 1,6, по-моему, грамма. Ну и полная шпуля яматоя. Потому что госсена осталось, ну, вот буквально до стеночки можно замерять. А рыбка стоит, мне кажется, чуть подальше. Ну, которая, я имею в виду, уже отличается по внешнему виду друг от друга. Не вот эти вот совсем мальки. На мальках можно проверить, есть ли реакция на такую блесну. Есть. Ух ты. Вот это уже похоже на жареха было. Ну да, что-то на эту блесенку как-то не слишком активно рыба хочет именно ловиться. Тюкает, исследует, но что-то не хочет засекаться. Значит, сегодня ей цветастенькая не очень нравится. Ух ты, ё-моё. Да, вот это хороший ударчик. И потом камера перегрелась. А вот здесь около стены еще было несколько ударов. Но это уже нормального размера жарех бьет. Да и, судя по всему, он не один. Можно пробовать, в общем-то, ловить его.
Единственное, что я там на самом санцепеке стою, и, конечно, что сам вытекаю, что камера не самая лучшая работать в такую жару. Буду двигаться. Что, мелкорыбки, это, конечно, замечательно и хорошо. Есть ощущение, что они не только около слива тусуются. Попробую поискать кого-нибудь покрупнее. Хотелось бы кого-нибудь посерьезнее сегодня еще подвести до берега. Но уже одна мини такая цель выполнена. Наконец-то я на телетен и на блесенку поймал рыбу вот в такой комбинации. Мне прям почему-то очень этого хотелось. Посещает некое наитие, что вот здесь вот в заводе, вот в этой, вот в той дальше стоит рыбеха. Ну, буду пробовать. О, пожалуйста. Полная дичь. Вот такой судак. Ну-ка, давай. Стеклянный дружище. Чисто в теории можно было ехать с небольшой баночкой и просто насобирать себе аквариумных рыбок сегодня. Микрожерешки, микросудачки, вот еще кто-то. Микроокунь, пожалуйста. Был бы такой нехилый москворецкий аквариум дома. Кто этот злодей? Этот злодей-бычок. 4-й вид рыбы. Если это можно так назвать. Очень мне не нравится эта рыбеха, потому что из нее крючок выковыривать. Такое себе занятие проблемное. Отдай-ка чики. И беги. Так, кто-то подсел, прокатился и слез. Есть ощущение, что это опять бычок. Попробую вот вообще под дерево туда подать. Сразу же. Кто это? Фу, это уклейка. Или не уклейка? Ну это опять та же. Можно, пожалуйста? Опять та же самая рыбка. Ну, предположительно жарит. Судя по плавничку верхнему, заднему в форме морда. И тому, что реагирует на плюх. Ух ты. Схватила рыбеха. Что это такое? Вот это безобразие. Здорово, Леха. Вот это да. Че? Да не, ничего. А на этом ролик заканчивается. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.